И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный звук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук двери. И когда я вернусь на дороге, я скажу одно лишь слово: дверь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье.